Мягкая мебель и маленькие дети – это что-то несовместимое. Но я нашла классный способ, как спасти текстиль. Это вот такой пылесос для мебели. Его основное отличие в том, что он моющий. С помощью мощного всасывания он забирает всю грязь. По качеству очистки его можно сравнить с профессиональной химчисткой. Только он намного выгоднее по стоимости. Его цена равна одной химчистке в квартире. Так лучше однажды сделать хорошее вложение в моющий пылесос, чем тратиться постоянно. Он моет всегда чистой водой. У него 2 отсека. Грязи просто не остается шансов. Посмотрите на это кресло, оно просто чистейшее. Этот моющий пылесос возвращает текстиль в первозданный вид. Посмотрите, сколько грязи было на кресле. Есть еще и широкая насадка для ковров, чтобы вы почистили им в своем доме.